Я директор компании Киев Спецкоммунтранс. Горчу Василий Демьянович. Мы в этом году получили задание от своих инвесторов построить мусорсортировочный комплекс. Построить его нужно было очень быстро, в сжатые сроки. Оборудование мы заказали в российской компании. А вот с ангарами для его размещения у нас на первом этапе возникли определенные проблемы. Мы в определенное время искали поставщиков ангаров. К счастью, нашли компанию «Ангар», которая нас устроила по ценовым показателям и по срокам. Мы заключили с ними договор на поставку двух ангаров общей площадью примерно 2500 квадратных метров. Должен сказать, что все обязательства своей компании «Ангар» выполнила с честью. Мы получили продукцию отличного качества и в нужные сроки. Ни на один день не были сорваны наши договоренности, что очень важно было для нас. Мы построили сжатые сроки которые вы видите на этом плане. Каких-либо замечаний к качеству не было. Строители были может, удовлетворены качеству изготовления ангаров комплектации у нас нет ни малейших замечаний к производителю этой продукции если бы мы планировали что-то строить в ближайшее время мы бы конечно же обращались бы опять к компании Ангар потому что мы приобрели надежных и их настоящих партнеров и друзей наверное даже в их лице я бы сказал и что еще могу сказать, что если кто-то к нам обратится с тем, чтобы мы подсказали, где взять лучший в Украине ангар, мы будем давать координаты наших, наших партнеров.